как перезаряжаться быстрее, как наносить урон через стены, какие лансеры могут делать узоры из дыма, как капать рейтинг, даже если у тебя винрейт меньше 50%, как придумать собственный прокид гранаты и повторять его из катки в катку со 100% точностью, как пережить смертельный выстрел снайперки Разрушитель, а также я собрал как минимум по одной фишке на абсолютно каждого героя во Фрагпанке. Все эти и многие другие фишки вы узнаете из этого ролика. Этим видео я советую поделиться не только со всеми новичками, но и с опытными игроками. Рафлан, здорово, с вами как всегда Малурчик. Я вобрал в этот ролик опыт сотен часов геймплея различных игроков. В каком-то плане я даже завидую, что вы можете почерпнуть столько информации из одного ролика. Ваша поддержка ролика очень важна, ведь я пересмотрел кучу видосов по Фрагпанк, но есть фишки, которых даже никто не упомянул. Поэтому надеюсь, что видос наберет хотя бы 100 просмотров. Уровень фишек будет увеличиваться по ходу ролика. Ну а пока давайте начнем с разминочных советов для новичков. Кстати, о разминке. Во время этапа подготовки не бойтесь тратить ваши патроны, ведь как только игра начнется, они вернутся обратно в ваш боезапас. Благодаря бесконечным патронам вы, например, узнали, что эта винтовка полуавтоматическая, и уже в катке воспользовались этим. На данный момент в игре, к сожалению, нету функции забронировать героя еще до начала поиска игры, поэтому в начале любой катки вы всегда заходите сначала в выбор персонажей и боретесь за своего только что купленного лансера. Ведь не зря же вы купили эту Зефиру или Кисмет, которую все у вас берут. И только после этого выбираете карту. Пока что в игре все еще не пофиксили такую коварную функцию, как передача очков. Дело в том, что когда вы нажимаете на эту кнопку, вы запрашиваете очки у своих товарищей. В теории эта функция нужна, чтобы передавать очки своему другу и не париться насчет выбора карт. Прикол в том, что им нужно отказаться для того, чтобы они вам не передались. Это логично, но если они игнорируют запрос, тогда они автоматически передаются вам. И в некоторых катках есть такие гении, которые считают, что ваши очки им нужнее, чем вам. Но иногда такие сверхразумы делают не очень удачные выборы карт. Еще один очевидный совет: смотрите на карты противника. Но менее очевидный совет — это смотрите на карты противника, когда он выбирает их. То есть на этой стадии показано, какой есть выбор у противника. Окончательный выбор показывается в этом окне, и вы обязательно должны запомнить, что он выбрал. Например, в этом случае противник превращается в зомби после погибели. И если вы забудете об этой карте, она может сыграть с вами злую шутку. Во время реплеев про игроков можно заметить, как некоторые используют стрельбу без прицела, и это совсем не лишено смысла. Вот, казалось бы, тяжелый пулемет не самое точное оружие, но на самом деле, сидя без прицела, первые пули летят в точку. Или вот еще один пулемет: стрельба в приседе почти не отличается от стрельбы в прицеле. Естественно, это работает не на всех оружиях, да и новичкам лучше целиться от прицела. Кстати, местоположение реплеев, которые скачиваются на ваш диск, можно поменять в общих настройках игры. Если бережете место на диске, чистите эту папку. Также прямо здесь, только в самом низу, можно настроить прицел. Вы можете как поменять цвет обычного прицела, так поменять вид прицела для неприцельной стрельбы, ну и для прицельной стрельбы тоже можете поменять. Также в настройках чувствительности вы сможете поменять чувствительность для разных прицелов в игре, это вообще уникальная настройка, как по мне. В общем, можете создать свой уникальный прицел, или же взять чей-то, импортировав код. На карте Dune Tian находится вот такая штука со стороны обеих команд. Вы или противники можете ее активировать. После активации с помощью невероятных сил Глюнита с карты начинают происходить невероятные изменения, которые поворачивают эти механизмы. Короче, на А вот такие изменения карты, а на Б все поменялось вот так вот. Естественно, новичков, которые сыграли на этой карте целых 2 катки, это может шокировать. Значит, они заблудятся и не смогут раздефьюзить или заплентить. На этой же карте есть вот такая позиция. И поверьте мне, враги вряд ли ожидают увидеть вас именно здесь. О следующей фишке я уже говорил в подробном гайде на Зефиру, и даже посвятил ей целый отдельный ролик. Но так как это видео с фишками, я просто не могу ее не упомянуть. Сама фишка заключается в том, что у 4 пистолетов со способностями в игре нету анимации смены оружия. Ну, то есть вот этой. И это можно применять как на Зефире, так и на Кисмет. Я показываю на Зефире, потому что на ней проще это делать, очевидно. Итак, предположим, ваши противники оказались на лоу хп, и вам просто нужно добить их. Вы входите в невидимость и знаете точное место, где они находятся. Но по какой-то причине они не подпускают вас в ближний бой, действительно. И вот время невидимости заканчивается. Но с помощью этой фишки мы просто переключаемся на пистолет и гарантированно убиваем противника. Переключимся на лицо бедного бота. Этот бот умрет вторым, поэтому мы сможем увидеть всю грязь Зефиры от лица противников. Как только Зефирка появилась, сразу -1, а затем и -2. И вот как это выглядело от лица той жертвы, которая умерла первой.
Я думаю, учитывая пинг, реальный игрок бы никогда не среагировал. Как законтрить Зефиру? Если вы играете на персонажа Зефира и против вас берут карту Орлиный взгляд, немедленно меняйте персонажа. Ведь эта карта делает невидимость полностью бесполезной. Зефира видно сквозь невидимость. На многих картах есть игровые автоматы, не забывайте их использовать. В них падают оружие, иногда очки, фрагмент карт, а порой даже сами фрагмент карты, временные. Наблюдая за игроками, я заметил, что они постоянно смотрят в пол. Дело в том, что союзники или противники дропают после смерти оружие. Например, тут игрок израсходовал все свои гранаты и подбирает пистолет с пола. К сожалению, ему не повезло и гранат в этом пистолете не оказалось. Но дальше вы смотрите, что он делает. Думаю, мало кто из вас поступил бы так же. Видите, он подобрал дисциплину союзника вместо своей дисциплины, чтобы не совершать перезарядку. Это был рискованный ход, ведь он скорее всего не знал, сколько патронов в обойме у дисциплины, лежащей на полу. Либо союзник ему сказал: эй, братан, у меня было 19 патронов, когда я умирал, свапайся. Потом смотрите, как он обратно выбрасывает этот нищий скин. Но самое интересное это то, что он сломал сферу, получив дополнительные очки фрагмент карт. Это эффективнее, чем стать АФК, наслаждаясь победой. Я знаю, у некоторых из вас уже есть красивейшие ножи-бабочки, но прикол в том, что топор ничем не отличается от ножа, кроме увеличенной дальности поражения. Вот смотрите, фул заряжаем ПКМ и не достаем до него. Теперь берем в руки топор мясника и, как видите, достаем. Ни о каких скрытых характеристиках ножа я не слышал, соответственно, вам нужно брать топор как можно чаще. Фишка заместного пуджа, то есть паука. При телепортации к себе противников можно предварительно подготовиться к их появлению. Я рассказываю эту фишку, потому что иногда пауки творят какую-то дичь, и вместо того, чтобы убить противника, которого они телепортировали, они подставляют своих тиммейтов. Как только вы попали в противника в таинственной краже, сразу начинаете заряжать свое оружие ближнего боя. Если попадете в тайминг, у противника не будет ни шанса среагировать. Как вы знаете, пистолет-поджигатель пофиксили, и теперь у него есть всего лишь одна зажигательная граната. Но на этапе подготовки вы можете купить один поджигатель, выкинуть его из рук и затем купить сразу второй. Тем самым получается один поджигатель у вас в руках, а второй на полу. Соответственно, вы совершаете один прокид с вот этого поджигателя, быстренько бежите к базе, и вот у вас в руках уже второй поджигатель, то есть по сути у вас, грубо говоря, два заряда. Этот невероятно сильный абуз позволяет вам вернуться во времена, когда у поджигателя было целых 2 заряда, ну или же прокинуть целых 4 гранаты, 4 дыма и, конечно же, 4 ослепляшки. Ну, естественно, можно зарофлить еще дальше. И, например, в каком-нибудь решающем раунде выкинуть целую кучу таких пистолетов. Вы идете, как обычно, делаете какие-то дефолтные прокидки, потом, допустим, возвращаетесь с помощью паука на базу, и тут вас ждет целый склад с дополнительными пистолетами. Если согласовать эту фишку со своими тиммейтами, то вы с огромной вероятностью выиграете раунд. В играх на уровне панк-мастера это постоянно используют. В начале каждого раунда выкидывается несколько пистолетов с гранатами, затем происходит размен прокидами, который коцает противников и даже может кого-то убить. Используйте промокоды, у меня даже был отдельный ролик, в котором я разобрал их все, а также я постоянно обновляю описание того ролика, чтобы они были актуальными. Теперь давайте поговорим о передвижении, как меньше всего шуметь, но при этом передвигаться быстро. Как вы знаете, есть бесшумная ходьба на альте, вот она. Следующая по скорости является просто обычная ходьба. А теперь смотрите на миникарту, я прыгаю и вот сколько шума мы создаем, то есть столько же, сколько и при беге. Кстати, бегайте как можно меньше, в идеале вы не должны бегать вообще никогда. Новички, да не только новички, бегают намного больше, чем нужно. А потом удивляются, почему враги на них вылетают и знают, где они. Да все потому, что вас слышно на километр, и вы топчете как слоны. Враги вас слышат примерно вот так. Вот вам совет, вы вспоминаете, что у вас есть нож, ходите обычной ходьбой и используйте рывки с ножа. Как вы видите, такой способ создает достаточно мало шума, да и скорость передвижения у него примерно такая же, как и у бега. И важный момент, направляйте прицел в пол, иначе вы будете создавать непреднамеренные прыжки. Кстати, о скорости передвижения в одном из прошлых патчей разработчики ее изменили. В недавнем ролике обзор патча я не увидел никаких изменений на практике, но беру свои слова обратно, ведь скорость действительно изменилась. Просто у каждого оружия по-своему, да и я сравнивал ее на маленьких дистанциях, а прирост скорости составил примерно всего 5% там или 10%. В общем, вот вам табличка слева до патча и справа после патча. Но вернемся к оптимальности передвижения. Как я уже и говорил в ролике про передвижение, самый быстрый способ двигаться — это прыжки во время бега с рывком ножа. Ну и, конечно же, фишка из того же ролика — быстрая смена оружия, чтобы прервать анимацию кулдауна ножа. Хоть это и самый быстрый способ передвижения, но все же он очень шумный. Но с помощью такого персонажа, как Сонар в вашей команде, вы можете пофиксить этот шум. Ведь если вы не знали, ее ульта делает шаги полностью бесшумными для нее и ее союзников, которые находятся рядом. Правда, на короткое время. Огромное количество способностей персонажей и фантазии игроков могут натворить лютую грязь в катке. Например, вот такая не самая ожидаемая позиция на карте Тундра.
Когда-то я видел, как ее делали в 2 человека, то есть нитро плюс патогения, но я смог забраться сюда в соло. Правда, экранчик немного потрясывает, не думаю, что разработчики задумывали, что сюда можно забраться в соло. Еще одна позиция на той же карте, которая поможет вам удивить неопытных противников. Отсюда вы сможете сделать несколько неожиданных киллов. С помощью колобка Серкет может активировать шарики брокера, а также многие другие скиллы. Возможно, это даже контрит мины Чама или яд патогении. Кстати, рыба Чама агрится на колобка. Рыба Чама не агрится на противника, который стоит в дыме. Следующая фишка связана с короной. Многие кидают ешку короны просто чтобы наносить периодический урон врагам, то есть используют ее так же, как пистолет-поджигатель. Но мало кто знает, что она также снижает урон, входящий по короне. Мы с вот этим игроком проверили, убьет ли ваншот девочка своей уникальной снайперкой корону на дальней дистанции. Желтая палка-убивалка Hollow Point — это единственное оружие в игре, которое может ваншотать на такой дистанции в тело. Но корона так не думает. То есть вы понимаете, насколько сильно эта фишка меняет все. Теперь давайте возьмем обычную снайперку, которая ваншотит вблизи. На этот раз давайте вычислим точный процент резиста короны. Обычно она наносит 150 урона, но здесь 120. Делим 120 на 150, умножаем на 100, получается 80%. Вычитаем из 100% 80, и выходит, что корона получает на 20% меньше урона, находясь в своей лужице. Я, конечно, понимаю, что большинство эксонов играет от гитары, но вы можете стать чуть полезнее, если используете свои очки и возьмете ослепляющий пистолет. Пользуйтесь этим для атакующих тактик. Патогения неуязвима к своему яду, но и к яду вражеской патогении она также неуязвима. Я видел, как некоторые игроки об этом не знают. Думаю, многие из вас замечали, что брокер может разрушать свой собственный дым с помощью ракетницы. Но что еще может разрушать дым? Начнем с пистолетов. Например, вот этот пистолет-бомба может разрушать этот дым. Пистолет-поджигатель также уничтожает дым. Взрыв гранаты кисмет уничтожает дым. От взрывов ульты брокера дым не разрушается. Снаряды Чак-Чага тоже не разрушают дым. Ешка Hollow Point уничтожает дым. Из этого вытекает следующая фишечка. Поэкспериментировав с углом запуска ешки, можно получить разные фигуры из дыма. Например, вот такую. Либо же вот такую. О да, то есть при сидя нас не видно, а стоя у нас появляются пиксели для уничтожения противников. Кстати, по лору Hollow Point неплохо так кентуется с брокером. Как вы видите, и в геймплейном плане они тоже очень подходят друг к другу. Предположим, кто-то люто задымил вот этот проход, и вам нужно его расчистить от дыма. Владычица песков Серкет спешит на помощь. Ее ураган без шансов уничтожает весь дым, и вы спокойно пушите. Дальше идет еще одна уничтожительница дыма, баскетболистка или же просто сонар. С помощью своей ешки она не только уничтожит дым, но и подсветит противника. Причем может делать она это даже через стены. Фишка для повышения вашего рейтинга. Должно быть, вы знаете, что чем лучше вы играете, тем меньше у вас рейтинга забирают при поражении. Но даже если вы играете достаточно средненько, все равно есть способы дойти до высокого звания. Во-первых, каждый день вам дают суммарно плюс 20 рейтинга. Это задания, для которых вам нужно объединиться в пати и выиграть 2 раза в рейтинге. Но мало кто знает, что есть такая вещь, как очки защиты рейтинга. Они даются вам за игру с ботами или в обычной катке. Как это работает? Например, я откатал с ботами. После этого я получаю эти очки, например, проигрываю в рейтинге, после поражения в котором я должен был получить минус 10 очков, но получаю всего лишь минус 2 очка рейтинга. Кстати, если вы победите в рейтинге, вам также дадут эти очки, и, соответственно, проигрывать в следующей рейтинговой катке уже будет не так болезненно. Есть один абуз очков защиты рейтинга, которую я настоятельно не советую вам делать. Осуждаю. Итак, вы начинаете бой против ИИ и просто ливаете с катки. Таким образом, вы предаете человечество и оставляете своих тиммейтов в меньшинстве против ИИ. А еще вы, наверное, получаете те самые очки защиты рейтинга, но и одновременно с этим минус карму. Фишка на нитро. Итак, смотрите, предположим, противник находится вон там вот. Мы находимся вот за вот этим углом. Если мы просто вот так высунемся, то рискуем погибнуть от ваншота, ну, допустим, снайперки. Вместо того, чтобы пушить просто нашим роботом вперед, есть фишечка. Кидаем Чак-Чага и с помощью его плечика обнаруживаем, где находится противник. Затем по этим разведданным мы можем прокинуть в него, допустим, гранату. Это будет абсолютно безопасно. На самом деле, во многих моментах это слишком сильная фишка. Ну и говоря, мне сложно было найти какую-то фишку, но ладно, вот. Короче, когда Егор кидает свою стеночку, это считается действительно как стеной. Она загораживает нам обзор, а соответственно можно кинуть туда слеповушку. Как вы уже знаете из моего гайда на Кисмет, кстати, который советую посмотреть. Даоянь передвигается в разломе быстрее с помощью банихопов, но работает ли этот же абуз на колобка Серкет? Слева без прыжков, справа с ними. Как вы можете заметить, небольшая разница, но все же есть. Колобок справа убежал от зайца чуть-чуть быстрее. Кстати, несмотря на то, что я разобрал Кисмет очень подробно в своем гайде, я забыл упомянуть. А именно, ее гранаты наносят урон через стены. Это просто читерская механика. Она особенно сильна в сочетании со следующей фишкой, ведь она поможет вам самостоятельно найти разные прокиды и со стопроцентной точностью повторять их в любой катке. В игре есть специальный режим под названием тренировка. В него вы можете зайти через создание пользовательского лобби. Находясь в этом режиме, подходите в любое место, нажимаете К
и у вас создается какая-то точка. Далее, когда вы снова зайдете в эту точку, у вас появятся дополнительные возможности, а именно вы сможете добавить новую точку прицеливания. Зачем это нужно? Итак, вы становитесь в эту точку, наводите куда-то свою камеру, нажимаете I, у вас появляется какая-то точка. После этого вы выходите и, например, в катке уже заходите на эту же точку, и потом кидаете гранату в эту точку. Таким образом, вы сможете сохранить понравившиеся вам прокиды и повторять их абсолютно в любой катке. То есть вот как примерно это выглядит. Мы подходим в эту точку, в катке становимся, видим эту точку с плюсиком и прокидываем туда нашу гранату. Мало кто знает, но точное положение, куда попадет наш шарик, отображается на миникарте. Нет, серьезно, вы видите этот кружочек? Я очень сильно удивился, когда впервые увидел его. Кроме миникарты у нас есть еще и обычная карта на кнопку М. На ней отображаются наши способности, дымы и можно ставить метки. Когда-то я уже рассказывал про технику так называемого кроуч-джампа. У нас есть условный ящичек. Пробел еще раз пробел, и мы вскарабкались на него. Но вот тут стоит противник, и нам нужно в него выстрелить. Во время анимации лазанья невозможно стрелять, и поэтому мы были уязвимы. Фишка в том, что вы нажимаете кнопку приседания и пропускаете эту анимацию. Следующая фишка подойдет для игроков, которые хотят ускорить скорость своей перезарядки. Итак, возьмем обычный автомат с дефолтной перезарядкой. Фишка заключается в том, что мы можем прервать анимацию перезарядки. Итак, как только мы видим, что количество патронов поменялось, то есть на этом моменте, анимация перезарядки еще не закончена, а значит мы не можем стрелять, но мы можем отменить ее переключением на пистолет. Именно у этого автомата эта фишка дает незначительное преимущество, но вот насколько быстрее перезаряжается пулемет таким методом. 2 секунды против 3. Как вы знаете, из-за расходов все патроны в магазине, перезарядка становится еще дольше. Теперь давайте сравним перезарядку автомата. Фановая фишка, вы можете выкинуть оружие ближнего боя, и у вас появятся кулаки. Кстати, когда-то давно я даже выкладывал отдельные видосы, как я прошел Atomic Heart с кулаками на максимальной сложности, а также как пройти Ведьмак 3 без меча, то есть кулаками, также на максимальной сложности. Да, это была гениальная попытка оживить давно погибшие, но при этом интересные видосы.